Денис, нахуй ты его выкинул? Ты не будешь больше? Ты не будешь больше шприцевать? Буду, я набрать не могу. Ну потом поешь, наберешь. Ты не будешь Вова шприцевать? Тимон, Нет. отойди напротив. Смотри, Денис. Ух ты. Давай еще раз. Да, не Шпиков. Иди. Нет, мало. Я проходил. Сейчас темнее. А у вас что там, мега литров не пошло, да? Идет? Бросай канистру. Это вообще нерационально. Она не взорвется нихуя. Да. У Тимона есть монтажные патроны. Они взрываются? Да. Круто. А что вы не хотите поснимать, что ли? Это же прикольно. Мы снимали. Да. Хочу. Вова, смотри.